Добрый день! Меня зовут Надежда Переверзева. Я хранитель мемориального дома Льва Николаевича Толстого в Ясной Поляне. В год столетия музея мы приготовили для вас проект «Экспонаты за спиной», в котором мы рассказываем о не очень заметных, но значимых предметах дома Толстого. Сегодня наш рассказ пойдет о костыле, который Лев Николаевич Толстой использовал во время болезни в 1886 году. 17 июня 1911 года Софья Андреевна Толстая сделала запись в своем дневнике. «Переписываю все предметы в спальне, и все почти отдаю правительству под музей. И грустно, и думаю, что надо». Так начинала свою работу по созданию музея Толстого жена писателя Софья Андреевна. Описывая предметы в спальне, в числе прочих, она упоминает костыль, которым пользовался во время болезни Лев Николаевич. На его поверхности черными чернилами Софья Андреевна написала: «Костыль, употребляемый Львом Николаевичем, когда у него болела нога. 1886 год. Графиня Софья Толстая». Каким же был этот год в жизни писателя? И что с ним случилось? К этому времени у Льва Николаевича состоялось, как он сам говорил, его второе рождение. Сформировались его новые взгляды, которые он открыто высказал в книге «Исповедь», в трактате «В чем моя вера» и других произведениях. В это время, желая жить в соответствии со своими новыми взглядами, Толстой часто бывает в деревне Ясная Поляна, беседует с крестьянами, много им помогает и сам не чуждается крестьянского труда. Так, в начале августа 1886 года Толстой возил хлеб для яснополянской вдовы Копыловой. Он ударился ногой прямо костью о телегу. Писатель не придал значения этому ушибу, но спустя несколько дней с ним сделался сильнейший жар, который очень сильно обеспокоил Софью Андреевну. Зная негативное отношение писателя к медицине, она прибегла к хитрости. Притворилась, что страдает невралгией, и поехала в Москву к своему доктору Василию Васильевичу Чиркову. Она с трудом уговорила Чиркова приехать в Ясную Поляну. Толстой не одобрил визита доктора и нехотя согласился на осмотр. Врач диагностировал запущенное рожистое воспаление. Чирков тут же дренировал рану и наложил повязку с салициловой кислотой. А Софья Андреевна в дневнике записала: «Еще один день, и спасения не было бы. Сделалось бы общее заражение крови, а теперь оно только местное». По воспоминаниям супруги писателя, болезнь Льва Николаевича затянулась надолго, почти на 3 месяца. Иногда она принимала угрожающий характер, и врачи думали об ампутации. Сам Лев Николаевич так оценивал свое состояние: «Болезнь меня перенесла совсем в другой мир, замкнутый материально и очень вследствие того расширившийся духовно. И я увидал многое такое, чего я не видал прежде». Интересно то, что весной 1886 года, за несколько месяцев до болезни, в 12-м томе собрания сочинений писателя была опубликована впервые его повесть «Смерть Ивана Ильича», в которой он изобразил, как он сам говорил, простую смерть простого человека. Многие известные современники Толстого высоко оценили эту повесть, а медики утверждали, что художественно в этой повести передан скорбный лист ракового больного. В августе 1886 года Лев Николаевич частично и духовно, и физически проходит путь своего героя от физической боли и страха смерти до победы над ним. А смерть? Где она?
Он искал своего прежнего страха смерти и не находил его. Страха никакого не было, потому что и смерти не было.